Hello everyone and welcome to the lesson. The topic of our lesson is popular kinds of sport. Open your copybooks and put down the date. Monday, the 30th of May, classwork. Today at the lesson, we are speaking about popular kinds of sport and we are learning the last conditional, the third conditional. So, working. Open your books, page 128, and have a look at the pictures. Try to answer the questions. What sport are we going to talk about? What do you know about FIFA World Cup? Do you find football interesting? Now, when you answered the questions, let's have a look at exercise 1. Let's read and listen to the text. Exercise 1, page 128. FIFA World Cup. Every 4 years, billions of spectators watch their national teams take part in the Football World Cup. It is a moment that all football fans look forward to. In fact, the FIFA World Cup is probably the most important sport event in the world. The World Cup was created in the 1930s, when Jules Rimet, a French football official, came up with the idea of bringing the best football teams in the world together to play against one another for the title of world champions. There was great enthusiasm for his idea, and the first FIFA World Cup was organised in Uruguay in 1930. The host team won the first World Cup when they beat Argentina 4-2. Since then, almost 20 World Cup tournaments have been played, and the competition has often surprised fans around the world. Everyone was amazed when the USA beat England 1-0 in 1950. The 1966 World Cup surprised many fans when Italy lost 1-0 to North Korea. And Northern Ireland took everyone by surprise when they beat the host team Spain 1-0 in 1982. Many legends and many football records have also been made during the World Cup. The Irish 17-year-old Norman Whiteside was the youngest player to ever play in a World Cup, and Pelé was the youngest to ever score in a match and win the World Cup. Ronaldo is the top scorer in World Cup history, with 15 goals. Football history is made every 4 years at the FIFA World Cup. Whatever the results, the championship brings people from every region of the world together in the spirit of fun and sport. Well, we read the text, we listened to it. Now, let's create questions using question words given and try to answer the questions. Stop the video and make up questions.
let's check your questions. Idea was it to create the World Cup? Whose idea was it to create the World Cup? Was the first World Cup played? Where was the first World Cup played? Was the result of the match between Uruguay and Argentina in 1930? What was the result of the match between Uruguay and Argentina in 1930? Was England defeated by in 1950? Who was England defeated by in 1950? Did Northern Ireland take everyone by surprise in 1982? Why did Northern Ireland take everyone by surprise in 1982? Give your answers to the questions. Устно ответьте на эти вопросы. Now we are to have a look at the third conditional. Итак, смотрим с вами на третье условное. Давайте вспомним. Нулевое условное – это законы природы. И мы работаем во временах present simple и в главном и придаточном предложении. First conditional – первое условное. Это реальное условие. И мы работаем в условном предложении во времени present simple, а в главном future simple. Second conditional, второе условное. Это нереальное условие или воображаемая ситуация, которая относится к настоящему времени. Мы работаем с вами в условном предложении в past simple, а в главном would плюс первая форма глагола. А теперь мы смотрим с вами на третье условное. Что это такое? Это воображаемая ситуация, относящаяся к прошлому. Когда мы говорим, что в прошлом надо было поступить как-то по-другому, не так, как мы сделали. Также это сожаление о том, что было или не было сделано. Если бы я знал, что так получится, я бы не стал этого говорить. Посмотрите на примеры. If he had left in time, he would have caught the bus. Если бы он вышел вовремя, он бы успел на автобус, но он не вышел вовремя и, соответственно, на автобус опоздал. И ничего уже изменить нельзя. If I had known she was in trouble, I would have helped her. Знал бы, что она в беде, обязательно ей помог. Но я не знал и поэтому ей не помог. Обратите внимание на употребление времен. В придаточном предложении if мы работаем в past perfect. Had left. Had known. А в главном мы строим предложение would, have и третья форма глагола. Запишите себе правила в тетрадь. Случаи употребления, примеры предложений и схема употребления времен. Обязательно запишите это в тетрадь, в конспект. Now you have all your notes in front of you. Итак, запись у вас перед глазами в тетради. And you have got three pictures. А перед вами три картинки. If the climber had listened to the weather forecast, he wouldn't have gone climbing. Если бы альпинист послушал прогноз погоды, он бы не пошел в горы. Но он не послушал, и он оказался в горах в плохую погоду. Теперь ему остается сожалеть о том, что он не послушал прогноз, и думать, как выбраться. Look at the second picture. Посмотрите на вторую картинку.
The man is running after a bus. Человек бежит за автобусом. Он на него опоздал. А вышел бы он из дома пораньше, он бы на него успел. Он может изменить ситуацию и выйти из дома раньше? Нет, он теперь только может сожалеть и кусать локти. Построим предложение. If he had gone out earlier, he wouldn't have missed the bus. Вышел бы пораньше, не опоздал бы на автобус. Look at the third picture. Посмотрите на третью картинку. I think she has lost a game, and she is very upset. Игру проиграла и очень поэтому расстроилась. Но, наверное, нужно было больше тренироваться или быть внимательнее во время игры. If she had practiced more, she wouldn't have lost the game. Если бы больше времени уделяла тренировкам, не проиграла бы эту игру. Now, you are to open all your notes you have as for conditionals, because you are working with different types in this exercise. В этом упражнении мы с вами будем работать с разными типами условных, поэтому конспект, который у вас есть в тетради, открываем и пользуемся. Итак, наша с вами задача – построить условные предложения. The accident happened because he didn't see the red lights. Авария произошла, потому что он не увидел красного цвета. То есть, если бы он его увидел, то несчастного случая не было бы. Но все уже произошло. Он может только сожалеть. Мы работаем в третьем условном. If he had seen the red lights, the accident wouldn't have happened. It's raining, so we can't go to the park. Идет дождь, и в парк мы пойти не можем. А вот если бы не было дождя, мы могли бы пойти в парк. Мы хотим, чтобы сейчас дождя не было. То есть мы воображаем ситуацию, которая относится к настоящему времени. А воображаемая ситуация, относящаяся к настоящему времени, это второе условное. Строим предложение. If it didn't rain, we could go to the park. Можно вместо could использовать would. Мы бы пошли. If it didn't rain, we would go to the park. We didn't enjoy the school trip because the weather was bad. Мы не получили никакого удовольствия от школьной поездки из-за плохой погоды. А если бы погода была получше, мы бы удовольствие получили. Но экскурсия уже завершилась, и погода уже все испортила. Мы ничего уже изменить не можем. Можем только высказать свое недовольство. Значит, это будет третье условное. Строим предложение. If the weather had been fine, had been better, had been warmer, we would have enjoyed the school trip. Можно построить через отрицание. If the weather hadn't been bad, we would have enjoyed the school trip. I don't know her phone number, so I can't call her. Я не знаю ее номера телефона и не могу ей позвонить. А если бы знал, мог бы. Это воображаемая ситуация, относящаяся к настоящему времени. Если бы я знал сейчас, сейчас бы и позвонил. Мы с вами работаем во втором условном. Строим предложение. If I knew her phone number, I would be able to call her. Можно построить по-другому. If I knew her phone number, I could call her. Nobody told me that Mary was in hospital, so I didn't visit her. Мне никто не сказал, что Мэри была в больнице, и я ее не навестил. Возможно, Мэри уже выписали из больницы.
она уже обиделась на нашего героя, и он ничего теперь поменять не может. То есть это воображаемая ситуация, которая относится в прошлом. Знал бы тогда, тогда бы и навестил. Мы работаем в третьем условном. If anybody had told me that Mary was in the hospital, I would have visited her. This PC game is very expensive, so I won't buy it. Эта компьютерная игра слишком дорогая, поэтому покупать ее я не буду. А если бы она была дешевле, я бы ее купила. Мы воображаем ситуацию в настоящем времени. Работаем во втором условном. If this PC game wasn't so expensive, I would buy it. I have to study for my exams tonight, so I can't meet you. Мне нужно готовиться к экзаменам сегодня, поэтому я не могу с тобой встретиться. А если бы не нужно было, то мог бы. Мы говорим о воображаемой ситуации в настоящем времени. Мы работаем во втором условном. If I didn't have to study for my exams, I would meet you. I didn't go to Laura's party, so I didn't meet her cousin. Я не ходила на вечеринку к Лоре и не познакомилась с ее двоюродным братом. А если бы пошла, то познакомилась. Но вечеринка закончилась, и брата я не знаю. Мы работаем в третьем условном. Это воображаемая ситуация, относящаяся к прошлому, и ничего уже изменить нельзя. If I had gone to Laura's party, I would have met her cousin. Перечитайте еще раз эти предложения. Обратите внимание на употребление времен и на их значение. Your homework. Learn the rule. Ваше домашнее задание – выучить правила и выполнить два тренировочных упражнения. Страничка, 127. Страничка 127, упражнение 6 и упражнение 10. Ваша задача – продолжить предложение, используя правильное условное предложение. Внимательно следите за временами, которые вам уже даны. От этого зависит выбор времени во второй части предложения. So, this is all for today. Goodbye and good luck.